Насучили быть птицами. Hello everyone, it's me again, Dennis, and welcome back again to my YouTube channel. So today guys, I'm gonna react again to one of my favorite singer, no other than Miss Diana Ankudinova. Yeah, Miss Diana Ankudinova is a Russian singer. So what's up, Russia? Today guys, I'm gonna react her song, and I think this is an studio, yeah, studio stereo sound from this video guys. So this is third video. So before we proceed to the main topic, guys, I'm actually telling you that I'm not a professional and perfect reactionist, but I can do my best for you guys. So please respect everyone. So before we start, guys, always don't forget to subscribe and click the bell. Here we go. 3, 2, 1. Wow, I love this guy. Помнишь, нас учили быть птицами. Wow. Не отворачивай голову. Птицами с волшебными лицами, чистыми, высокими, гордыми, птицами, летящими за море, чтобы вернуться и заново в клюве, как созвездие спицами. Помнишь, нас учили быть птицами. Птицами. Нас учили быть птицами. I love this song. Птицами. Помнишь, нас учили жить с песнями. Как нам не сиделось за партами. Мы бежали в край наш туда, где под лестницей маялась гитара инфарктами. И не поняли, не открыли мы, трогая ресницы ресницами, что уже тогда были с крыльями. Помнишь, нас учили быть птицами. Птицами. Нас учили быть птицами. Птицами. Нас учили быть птицами. Yeah, I love it guys, I love this song. Wow. Ram. Помнишь, нас учили быть птицами, чистыми, высокими, гордыми, птицами с волшебными лицами. Помнишь, нас учили быть птицами. Птицами. Нас учили быть птицами. Птицами.
Насучили быть птицами. Yes. Bravo, bravo. The best, the best. Yeah. Thank you, Miss Diana Ankudinova. Yeah, to like a rock and roll song from this video. So that's all, guys. I hope you enjoyed our reacted video today from Miss Diana Ankudinova. So if you enjoyed, please comment down below, suggest our next video reacted from Miss Diana Ankudinova. So, before I go, guys, always don't forget subscribe, click for watching, my loving viewers. I love you all. Bye bye.